하나님의 절대 언약이 도대체 정확히 뭘까요? И что же такое абсолютный завет Бога? 성경책 66권을 통해서 말씀하고 있는 하나님의 절대 언약은 사실은 크게 두 가지입니다. И вот если посмотреть все Писания Библии, 66 книг, то там есть один такое ядровое слово. 영혼 구원과 세계복음화죠. Там такое, что спасение души и всемирная евангелизация. 창세기 3장 15절에서 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다 라고 한 것도 영혼 구원에 관련된 약속이죠. И вот в Бытие 3.15 там говорится о семя женщины, которая придет и поразит голову. Это тоже говорится о спасении души. 그리고 창세기 9장 15절에 보면은 노아 홍수 이후에 이제 그 무지개로 하나님께서 약속을 하는 게 나와요. И также в Бытие 9 главе там говорится о том, что Бог дает завет. 그때 이런 말씀을 합니다. 그러니까 내가 나와 너의 및 육체를 가진 모든 생물 사이에서 내 언약을 기억하라 이렇게 나오거든요. Дает такой завет. Говорит, я вспомню завет между мною и тобою и всяким живым существом из плоти. Никогда больше воды не станут потопом, истребляющим всякую плоть. 그러면서 말하기를 이제 다시는 내가 너희를 이렇게 홍수를 통하여 멸하듯이 멸하지 않겠다 이렇게 얘기합니다. Говорится о том, что больше не будет потопа и истребления всякой плоти. Такой завет дал. 이거를 이제 언약이다라고 표현합니다. И это говорится о том, что Бог дал завет. 이게 죽이지 않고 이제 살리겠다 이런 말이죠. И это говорится о том, что теперь не будете умирать, но будете жить. 요한복음 3장 16절에도 예수님께서 이렇게 얘기합니다. И в Иоанна 3,16 Иисус говорит так. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨다 이렇게 나와요. Говорит так, что дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. 그래서 그들을 멸망시키지 않고 영생을 하게 하려고 왔다 이렇게 얘기합니다. Это говорится о том, чтобы он не будет давать никаких кризисов, и чтобы никакие кризисы не могли привести к смерти. 그러니까 이게 절대 언약이라는 거죠. Это говорится о абсолютном завете. 히브리서 9장 15절에서도 이렇게 말씀합니다. И в Евреям 9:15 такое говорится. 새 언약의 중보자를 하나님이 보내셨다라는 거죠. Он говорит то, что он послал новый завет. 그리고 이 새 언약의 중보자는 바로 우리를 첫 그 범죄에서 우리를 속량하려고 당신이 십자가에 죽으심으로 우리를 구원했다 이런 얘기입니다. Говорится так, что он послал ходатая Нового Завета, который умрет и возьмет наши грехи. 그러니까 구약 성경, 신약 성경에서 일관되게 말하고 있는 것이 영혼 구원과 사실 세계복음화입니다. И если мы посмотрим Ветхий Завет и Новый Завет и упростим эти слова, то мы придем к тому заключению, что там говорится о спасении души и всемирной евангелизации. 자, 그래서 하나님은 예수 그리스도를 통해서 우리에게 이 두 가지의 언약을 성취시켜 주신 겁니다. И поэтому Бог дал нам эти заветы, чтобы исполнить. 그래서 부활하신 주님이 제자들에게 나타나서 다시 한번 강조한 것이 결국은 이 내용이에요. И когда Иисус был с учениками и был последний день с учениками, Он также дал этот же завет. 3년의 모든 사역의 핵심적인 내용을 사도행전 1장 1절에서 8절 안에서 압축해서 설명해 준 겁니다. И если мы посмотрим также слово, которое проходит в течение 3 лет, это именно говорится о завете, который дал Бог. 모든 인간에겐 오직 그리스도가 필요하다. Что это значит? Что каждому человеку нужен Иисус Христос. 그리고 모든 사람에겐 하나님의 나라가 반드시 임해야 한다. И что каждый верующий в Иисуса попадет в Царствие Божье. 그리고 이것은 반드시 성령 충만이라는 그 하나님의 능력으로만 가능하다. И что каждый верующий наполнится Святым Духом и будет иметь власть. 이걸 믿는 사람을 우리는 크리스찬이라고 하는 겁니다. И кто верит вот в эти 3 вещи, тот и есть христианин. 자, 그렇다면 저와 여러분이 이 세 가지를 확신해야 돼요. И нам с вами нужно в этих 3 вещах быть совершенно уверенными. 내 인생의 어떤 문제라도 그리스도로 충분하다는 겁니다. Что какая бы проблема ни была в моей жизни, Бог пребывает Духом Святым со мной. 이거를 사실적으로 믿느냐 안 믿느냐 차이는 결과에서 엄청난 차이가 나요. И люди, которые верят в это и не верят, у них очень разные заключения жизни. 그리고 지금 나에게 필요한 것은 다른 게 아닙니다. 하나님의 나라가 임해야 합니다.
И самое важное, что для меня самые важные вещи это только Царствие Божье. 이게 처음에는 그게 별거 아닌 것처럼 보이지만 이게 어마어마한 겁니다, 사실. И если мы даже сейчас слушаем и думаем, что это не так важно, но на самом деле заключение и итог всего этого очень большой и важный. 사람들에게 돈이 필요하냐, 하나님 나라가 필요하냐 그러면 다 돈이 필요하다고 할 겁니다. И многие люди, практически все люди говорят, что какое Царствие Божие, мне нужны деньги. 건강이 필요하냐, 하나님 나라가 필요하냐 그러면 다 건강이 필요하다고 할 겁니다. И когда спрашиваешь, вам нужно Царствие Божие или здоровье, простые люди отвечают, что нужно здоровье. 이게 착각입니다. Вот это и есть сомнение и обман. 하나님의 나라가 임하지 않으면요, 가지고 있는 돈도 문제가 되고 건강도 문제가 돼요. Вот если на наши семьи, на нас не сойдет Царствие Божие, то здоровья и денег никогда не будет. 그래서 가장 먼저 그의 나라가 임해야 됩니다. И первое, что мы должны знать, что мы должны наслаждаться Царствием Божьим. 그래서 예수님이 말한 거예요. 다른 것보다 먼저 거기에 집중해야 된다고 하는 거예요. И Иисус, Он говорил, прежде всего ищите Царствие Божие, то есть Он говорил, сконцентрируйтесь на этом. 그러니까 먹고 입고 마시고 하는 게 필요 없다는 얘기가 아니에요. 우선순위가 바뀌어야 되는 거예요. Не говорится о том, что не важно пить и есть, но говорится о том, что мы должны поменять свои приоритеты. 그래서 먼저 그의 나라와 일을 구하라는 거예요. Первое, мы должны искать Царствие Божие. 이 의미를 깨닫는 게 굉장히 중요합니다. И это очень важно понять эти слова. 그리고 이것은 오직 성령 충만으로만 가능한 거예요. И это понятие придет только через исполнение Святым Духом. 보좌의 힘으로만 가능한 겁니다. И только через престол Божий мы будем иметь силу. 그것이 확산되는 것이 전도요 세계복음화예요. И это и есть совершение евангелизации мира. 자, 오늘 본문은 예수님께서 부활하신 후에 제자들에게 주신 마지막 메시지라고 할 수 있습니다. И вот Иисус в основном слове сейчас будет говорить о том, что Он дал последнюю миссию своим ученикам. 여기서 예수님은 이제 세계복음화에 대한 말씀을 하고 있는 거죠. Вот здесь уже Иисус начинает говорить о всемирной евангелизации. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라 이렇게 나와요. Он говорит о том, что нужно проповедовать всему миру. 전 세계 복음 전하지 않으면 나와 내 가정도 온전하지 않습니다. И если мы поймем вот эту вот тайну евангелизации, то наши семьи, они тоже все спасутся. 흑암에 한 군데 가만히 있는 게 아니에요. И, конечно же, когда мы совершаем евангелизацию, силы тьмы не сидят спокойно. 저 외딴 섬에 흑암이 이렇게 모여 있는 게 아니고 흑암은 공기처럼 세계를 장악해 가고 있는 겁니다. И, конечно же, силы тьмы, они не сосредотачиваются на каком-то одном месте, они как воздух рассеяны по всему, и поэтому, когда идет евангелизация, силы тьмы активизируются. 그래서 공중권세 잡은 자라고 말하는 겁니다. И есть такое, что обитает, значит, в воздухе. 이 공중이란 말이 영어 성경에는 에어라고 나오거든요. 이 공기를 통해서 세계를 장악해 가는 것이다라는 거예요. И вот в Библии есть слово «обитает в воздухе», «князь воздуха». Это есть о том, что силы тьмы, они повсюду. 왜 237 5천 종족을 우리가 살려야 합니까? И почему мы должны спасти, евангелизировать 237 стран и 5000 племен? 237 5천 종족 세계복음화를 해야 할 이유가 있어요. Есть особенная причина, почему мы должны совершать эту евангелизацию. 로마서 3장 23절에 보니까 모든 사람이 다 죄인이 되었다라는 거예요. А в Римлянам 3:23 говорится, что все люди согрешили. 그리고 로마서 5장 12절에 보니까 그 모든 사람이 죄인일 뿐만 아니라 사망에 잡혀 있다라는 거예요. И в Римлянам 5:12 говорится не только, что мы согрешили, но также смерть перешла на всех людей. 그래서 모든 사람이 죄를 지었으므로 사망이 모든 사람에게 이르렀다 이렇게 나와요. И говорится о том, что и потому что все согрешили, и смерть пришла через грех на всех людей. 사망이라고 하는 것은 사단을 상징하고 있는 표현입니다. И смерть это и есть стратегия сатаны. 여러분, 사단의 무기의 가장 큰 무기는 사망이거든요. И самое опасное оружие сатаны это смерть. 죄를 지은 자 사단에게 잡혀버린다는 거예요. И говорится о том, что стали грешники, это говорится о том, что впали в смерть. 그래서 참된 행복을 누릴 수가 없다라는 거예요. И поэтому не могут наслаждаться истинным благословением. 사람들이 다 행복하고 싶어 하는데 그게 마치 파랑새처럼 손에 안 잡히는 거예요. Все люди хотят быть счастливыми, но как воздух не могут поймать это счастье. 모든 사람은 행복하고 싶어 하지 않아요? Все же люди хотят быть счастливыми. 아, 난 태어났을 때부터 난 불행하게 살다 가겠다. 이런 사람은 정신병자가 아니고서는 없을 겁니다. И человек, который говорит с рождения «нет, я хочу страдать», это, наверное, уже немножко больной психический человек.
그 행복하려고 공부하고 행복하려고 직장 다니고 행복하려고 결혼하고 다 그런 거 아닙니까? Потому что все люди учатся, работают, женятся для того, чтобы поймать это счастье. 근데 그 행복이 마치 눈앞에 보이는데 내 거로 잘 안 된다는 거예요. И как бы кажется людям, что вот оно счастье прямо перед глазами, но никак не получается поймать его. 늘 근심 걱정을 달고 살 수밖에 없게 됐다는 거예요. И постоянно живут жизнью полной сомнений, переживаний. 왜냐하면 사망이 그들을 잡았기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что они именно сейчас во власти смерти. 그래서 요한복음 8장 44절에 보니까 모든 사람은 마귀의 종이다 이렇게 얘기해요. И Иоанна 8:44 говорится, что все дети сатаны. 아, 저도 내 자신이 마귀란 단어는 별로 좋아하진 않았어요. И я тоже раньше мне не нравилось слово дети сатаны. 그건 뭐 이렇게 영화나 어떤 작품에서 보여지는 그런 식으로 생각을 하고 있었어요. Почему? Потому что тогда приходили вот такие мысли, что как будто бы я как родился от сатаны. 그래서 이 마귀와 나는 아무 상관없는 줄 알았어요. И раньше мне казалось, что сатана не имеет никакого отношения ко мне. 그런데 살면서 느낀 게 뭐냐면 야, 내 마음대로 되는 게 아무것도 없네 이런 게 있어요. Но со временем прожития жизни мне пришло такое, что ничего не может быть по моему хотению. 그리고 내 생각대로 되는 건 거의 없다 이런 생각했어요. И ничего не происходит так, как я там задумал или замыслил. 그리고 내가 어떻게 노력한 것도 아니고 노력해서도 안 되는 이상한 문제들이 나를 당하고 나를 영향을 준다는 것을 아주 뼈저리게 많이 느꼈어요. И также я понял, что никакие какие-то проблемы я не могу решить сам, они просто схватывают меня, и я впадаю в них. 바울의 고백이 딱 내 고백했던 것 같아요. 마음은 원하는데 마음이 원하는 대로 안 되는 거예요. И вот как Павел, он говорил о том, что хотим сделать сердцем, но не получается. 요한복음 8장 44절에 이렇게 표현되어 있습니다. В Иоанна 8:44 говорится так. 너희는 너희 아비 마귀에서 났으니 너희 아비의 욕심대로 너희도 행하고자 하느니라. Говорится, что вы все есть по сути свои дети, слуги дьявола. 그는 처음부터 살인한 자여 진리가 그 속에 없으므로 진리에 서지 못하고 거짓을 말할 때마다 제 것으로만 하나니 이것은 그가 거짓말장이요 거짓의 아비가 되었습니다. И также говорится, что вы жили некогда по вашим плотским похотям, исполняя желания похоти и помыслы, и были по природе чадами гнева. 나는 나름대로 이렇게 살면 행복하겠지, 나름대로 이렇게 살면 진리겠지 했는데 나중에 보니까 그게 아니었던 걸 알 수 있겠어요. И вот, например, если жить как все, следовать за тем, что нравится всем, то это надоест каким-то временем. 거짓말쟁이에게 속았구나 이런 걸 내가 알았어요. И я понял то, что это есть, что мы были слугами наших плотских похотей и наших плотских мыслей. 이게 237 5천족 모든 사람의 상태라는 거예요. И если мы посмотрим, то это практически 100% положение всех людей. 전 세계가 지금 이렇게 잡혀 있는 거예요. Весь мир вот так вот схвачен. 자, 그러면서 데살로니가 후서 1장 8절로 9절에 보니까 모든 사람은 지옥의 배경 속에 잡혀 있다. 이렇게. И также фессалоникийцам говорится о том, что у всех фон это ад. 형벌에 잡혀 있다라는 겁니다. Говорится, что они, значит, подвергнутся наказанию. 하나님을 모르는 자들과 우리 주 예수의 복음에 복종하지 않는 자들은 형벌을 내린다 이렇게 나와요. И говорится, что в пламище огнем, совершающим мщение, не познавшим Бога и не покоряющим благословению Господа, они все подвергнутся наказанию. 이런 자들은 주의 얼굴과 그의 힘의 영광을 떠나 영원한 멸망의 형벌을 받을 것이다 이렇게 나와요. Подвергнутся наказанию вечной гибели от лица Господа и от славы могущества Его. 그래서 사람들이 이 형벌을 받지 않으려고 점술, 무술, 우상 숭배를 하고 있는 겁니다. И вот поэтому люди сейчас, боясь этого, они пристрастились к гаданию, шаманизму и идолопоклонству. 여기에서 벗어나려고 몸부림치면 정신 문제, 육신 문제, 물질 문제 계속 오는 겁니다. И вот в этом находятся сейчас люди, которым приходят какие-то психологические проблемы, приходят проблемы физические, они не могут выйти оттуда. 그래서 주님이 말하는 거예요. 온 천하에 다니면서 만민에게 이 복음을 전해주라는 거예요. И поэтому Иисус, Он сказал, вот в этом кризисе, вот в этой катастрофе нужно проповедовать. 복음은 생명이고, 복음은 빛이고, 복음은 길입니다. Почему? Потому что Евангелие – это есть жизнь, это есть свет и это есть путь. 이거를 전하지 않으면
절대로 생명을 얻을 수 없고 절대 어둠에서 빠져나올 수 없고 절대 인생의 참된 진리의 길을 갈 수 없기 때문에 전해주라는 거예요. Почему? Потому что без этого Евангелия мы не сможем выйти из смерти, мы не сможем выйти из всех проблем и не сможем выйти из кризиса и катастроф. 사람은 태어나면서부터 어둠 속에 있으면요, 이게 어둠인지 모르고 그냥 사는 겁니다. И люди рождаются, они рождаются сразу как во тьме. 길 없는 인생을 사는 사람은 길이 뭔지를 모를 수 있어요. И люди, которые рождаются во тьме, они не видят путь, не знают путь. 생명을 체험해 보지 못한 사람은 생명이 뭔지 모릅니다. И те люди, которые рождаются, не зная, что такое жизнь, они не могут найти эту жизнь. 당연히 그런 줄 알아요. Все так живут. 여러분, 그 생맥으로 태어난 사람은 색깔이 당연히 자기가 보는 세계 그게 전부인 줄 알아요. И вот многие, которые рождаются и не знают, что такое жизнь, они не различают этого. 제가 이 눈 이제 백내장 때문에 수술을 했는데 그 전에는 제가 이 안경을 이것 때문에 이제 좀 빛 반사 때문에 쓰는데 전에는 안경을 이렇게 볼 때마다 아, 이 안경색이 늘 하얗네 이렇게 생각했어요. И вот раньше, до операции на глаза, я когда, значит, одевала очки, мне мир казался все яснее, чем без очков. 이 수술하고 나서 딱 보니까 안경색이 노란 거예요. А когда я сделала операцию на глаза, то потом начал через очки смотреть, и через очки казался мир немножко желтоватым. 아, 내가 원래 약간 노란색을 끼고 있었구나 이걸 알았어요. И тогда я осознал, тогда, когда я носила очки, я видел мир немножко в желтом цвете. 왜냐하면 백내장이 노란색을 못 보게 만들거든요. Почему? Потому что вот это вот стекло, оно отражает немножко и делает желтые отблики. 그러니까 그렇게 살다 보면 그게 자기가 알고 있는 게 전부인 줄 알아요. Почему? И вот я всегда так думал, потому что мне всегда так виделось желтым. И также люди, которые рождаются, не зная жизни, они не видят этого света. 사망과 어둠과 방황을 평생 산 사람은 그게 전부인 줄 압니다. Вот эти люди, которые не знают этого, они не видят вот этот свет. 그거를 계속 그게 맞다고 얘기하는 걸 가스라이팅이라고 하는 겁니다. И вот если постоянно говорить об этом, многие могут подумать, что это как газлайтинг. 세상은 우리에게요, 흑암은 거짓의 가스라이팅을 계속하고 있는 거예요. И вот многие люди, которые сейчас в этом мире, они находятся под силами тьмы и постоянно как будто под газлайтингом. 여러분, 저는 방송을 보나 드라마를 보나 뉴스를 보나 우리는 끊임없이 거짓을 가스라이팅 당하고 있다. И вот когда мы смотрим новости, драмы какие-то, фильмы, это всегда вот этот вот газлайтинг находится на фоне. 아, 이게 아니구나. 이걸 알 수 있는 건 말씀밖에 없어요. И когда мы это смотрим, мы должны понять, что кроме слова ничего нет. 말씀만 우리 인생의 거울이에요. Значит, слово — это зеркало нашей жизни. 이 말씀의 눈으로 봐야 모든 걸 바르게 볼 수 있어요. И если мы смотрим глазами через слово, то все нам видится по-другому. 그래서 우리 렘넌트 중에 나는 어떻게 살아야 될지 모르겠다. 이런 렘넌트 있죠. 이거- 말씀에 집중해 보세요. И вот среди ремнантов есть такие, которые говорят, я не знаю, к чему идти мне, что делать дальше. Вот им нужно смотреть через слово на свое будущее. 그러면 말씀은 희한하게 내 눈을 열어줍니다. И тогда необычным способом глаза через слово открываются. 여러분 무능하다고 여기는 사람이 있습니까? И вот есть люди, которые не видят этого. 말씀에 집중해 보세요. 어느 날 내가 무능이라고 하는 것에 잡혀 있었구나를 알게 될 겁니다. Но таким людям, кто не видит это, нужно сосредоточенно пребывать в слове, и тогда в один момент откроются глаза. 그래서 사단이 가장 방해하는 것이 말씀 집중을 방해하는 거예요. И самое важное направление — это, конечно же, сосредоточение на Слове Божьем. 자, 하나님의 절대 관심이 어디 있을까요? И где же находится абсолютный интерес Бога? 그래서 2, 3, 7, 5천 종족에게 이 말씀 복음이 들어가기를 원하는 거예요. И это говорит, абсолютный интерес Бога находится в евангелизации 5000 колен и 237 стран. 이사야 11장 9절에 이런 말씀이 있습니다. И в Исаии 11:9 говорится: 물이 바다를 덮은 것 같이 여호와의 아는 지식이 세상에 충만하기를 원한다. Говорится, не буду делать зла и вреда на всей святой горе моей, ибо земля будет наполнена видением Господа, как воды наполняют море. 여러분, 물이 바다를 덮은 것이 얼마나 어마어마한지 알죠? Вы знаете, насколько оно большое, огромное море? 바다가 얼마나 큰지 알려면 바다로 저기 나가보면 압니다. 이게 어마어마합니다. 끝도 안 나요. 그 엄청난 바다, 물이 그 바다를 덮은 것 같이 하나님을 아는 지식이 세계를 덮기를 바란다. 이렇게 나와요. И вот тут говорится о том, что наполнятся как воды в море, а в море оно настолько глубоко, что нет конца. Вот такой завет Бог дал.
이게 하나님의 절대 소원이라니까요. Это настоящее желание Божье. 여러분, 하나님은 하나님을 부인하고 우상으로 가득한 이 세상에 하나님을 아는 지식으로 가득하기를 원하는 줄 믿습니다. Бог желает, чтобы исполнялась его евангелизация независимо от знаний и возможностей любого человека. 이사야 62장 10절에 이런 말씀을 했어요. И в Исаия в 62:10 говорится: 너희는 길을 닫고 길을 수축하고 만민을 위하여 깃발을 들라. 이렇게 나왔어요. говорится, проходите ворота, приготовляйте путь народу, равняйте дорогу, убирайте камни. 만민이 생명의 길로 올 수 있도록 길을 닫고 깃발을 들어주라는 거예요. Говорится о том, что проложите путь и поднимите знамя для всех людей. 이게 하나님의 소원입니다. Это и есть желание Бога. 그래서 우리가 길을 닦아야 되고요. 길을 수축해야 되고 그리고 깃발을 들어야 합니다. Поэтому нам нужно сделать так, чтобы мы убрали эту дорогу, выровняли эту дорогу, подняли знамя. 이걸 하지 않으려고 한다? 그럼 복음을 과연 안다고 말할 수 있을까요? Если мы это не будем делать, если мы это не поймем, у нас не получится евангелизация мира. 죽음에서 살아난 생명이 복음입니다. И что такое евангелизация? Это когда из смерти в жизнь переход. 흑암의 그 재앙에서 빠져나오는 것이 복음입니다. Евангелие это когда катастрофа превращается в жизнь. 하나님을 만나는 그 길이 복음입니다. Это то, что когда мы не знаем путь, мы потом находим путь, и это есть Бог. 하나님은 만민을 살리도록 깃발을 들라고 말하고 있어요. И когда мы радуемся и видим благословение Господа. 하나님은 우리 예수 함께 말합니다. 너희는 만민이 올 수 있도록 깃발을 들라 이렇게 말하고 있어요. И Бог сказал о том, что радуйтесь, ибо я есть истина. 주님은 말합니다. 여러분에게 만민이 올 수 있도록 깃발을 드는 사람이 되라. И Он говорит то, что поднимите знамя для всех народов. 이게 하나님의 절대 소원입니다. Это и есть абсолютное желание Бога. 골로새서 3장 11절에 이런 말씀이 있어요. В Колоссянам 3:11 говорится, 바울이 이렇게 표현합니다. Павел так сказал. 그때 시대는요. 유대인 밖에는 사람들이 관심이 없을 때인데 그들에게 이렇게 외쳐요. Он сказал вот в ту эпоху, когда иудеи разделялись сильно. 헬라인이나 유대인이나 할레파나 무할레파나 야만인이나 수구디아인이나 종이나 자유인이나 차별이 있을 수 없나니 오직 그리스도는 만유의 주시요 만유의 계시니라. Сказал, что где нет ни еллина, ни иудея, ни обрезания, ни варвара, ни скифа, ни раба свободного, но во всем есть Христос. 정말 여기에 보면요. 야만인까지도 그들이 하나님이 그들의 만유의 주시라는 거예요. И он говорит о том, что там нету никакого различия. 5천 종족은 우리들이 말할 땐 야만인일 거예요. Если мы посмотрим на 5000 племен, для нас они как бы немножко как будто варвары. 종이나 자유인이나 상관없이 그들이 전부 다 차별 없이 하나님을 알아야 되는 거예요. Но мы должны понять, что без какой-либо дискриминации, без какого-либо, значит, различия мы должны говорить о Иисусе. 하나님은 모든 민족이 하나님을 알기를 원하고 있습니다. Потому что Бог хочет спасти все народы. 갈라디아 3장 28절에 이런 말씀이 있어요. В Галатам 3:28 говорится: 너희는 유대인이나 헬라인이나 종이나 자유인이나 남자나 여자나 다 그리스도 예수 안에서 하나이니라. Говорится, нет ни иудея, ни еллина, ни раба, ни свободного, нет ни мужчины, ни женщины, ибо все мы одно во Иисусе Христе. 어마어마한 겁니다. Насколько это удивительно. 237 5천족 모든 사람이 그리스도 안에서 한 가족 형제가 되기를 원한다는 거예요. Бог желает, чтобы 237 стран, 5000 племен стали одним в Иисусе 이게 Христе. 하나님의 절대 관심입니다. Это настоящий интерес Бога. 여기에 관심이 없다? 그러면 복음이 뭔지 모르고 있다라고 말해야 돼요. И если у нас нету в этом интереса, то это означает, что мы не понимаем, что такое Евангелие. 여기에 관심이 없다. 하나님의 마음을 모르는 거예요. Если мы не понимаем и не имеем интереса в этом, тогда мы не знаем Божье сердце. 자, 세 번째 하나님은 우리를 그래서 파수꾼으로 부르셨습니다. И в-третьих, Бог призвал нас быть стражами. 에레미야서 1장 5절에 이런 말씀이 있어요. И, значит, в Иеремии 1:5 говорится: 모태에서 우리를 성별했고 우리를 여러 나라의 선지자로 세웠다. 이렇게. Говорится, я посвятил его во чреве матери его и назначил его пророком для народа. 자, 우리는 하나님께서 모태에서 이미 성별한 겁니다. И в первую очередь Бог нас призвал, Он сделал нас и призвал нам пророка. 그리고 우리를 여러 나라의 선지자로 세우신 거예요. И мы поэтому должны стать теми людьми, которые будут охранять эту эпоху. 여러분은 베드로전서 2장
구절에서 말했잖아요. 너희는 왕 같은 제사장이요. 이 귀한 빛을 전할 사람들이라고. И говорилось также в Библии о том, что говорили на Иисуса, что Он есть царь. 우리가 선지자고 우리가 이 시대의 제사장이라니까요. И вот мы те люди, которые должны стать вот этими пророками. 그러니까 우리가 가만히 있으면 이건 사실 영적으로 큰 죄를 짓는 거예요. Но если мы будем спокойно сидеть, спокойно смотреть, то катастрофа заполнит эти мира. 창세기 12장 1절로 3절에 아브라함을 부르면서 주신 말씀입니다. 모든 족속이 너로 말미암아 복을 받게 될 것이라. И в Бытие 12 главе говорится, что все народы через тебя благословятся. 아브라함 이런 생각 아예 안 하고 살았겠죠. 근데 모든 족속이 너가 살려야 할 대상이다. 이런. И вот тогда Авраам, он жил без этих мыслей, но все равно был завет того, что все народы благословятся через тебя. 창세기 22장 18절에는 네 씨로 말미암아 만민이 복을 받게 하리라. И в Бытие 22:18 говорится, что в потомстве твоем благословятся все народы. 저와 여러분은 아브라함의 씨입니다. И мы с вами как бы семя Авраама. 믿음으로 아브라함은 우리의 조상이에요. И мы крещены верою Авраама. 우리는 아브라함의 후손인 겁니다. 믿음으로. Мы потомки Авраама. 우리에게 뭘 주셨다고요? Что нам дал? 만민을 살리는 사명을 주신 거예요. Нам дал такой завет, чтобы мы спасали и благословляли все народы. 그래서 예수님이 마가복음 오늘 16장 15절에서 이런 말씀을 한 겁니다. И сегодня Иисус говорит в Марка 16:15. 온 천하에 다니면서 만민에게 복음을 전하라. Идите по всему миру и проповедуйте. 마지막에 주님이 사도행전 1장 8절에서요. 너희는 땅끝까지 이르러 내 복음의 증인이 되라 이렇게 말씀하십니다. И также в Деянии 1:8 Иисус говорит: вы будете моими свидетелями до конца земли. 자, 이제 우리가 세계복음화해야 할 파수꾼이라는 걸 아셨죠? Вы теперь же понимаете, что мы есть стражи этого мира. 자, 그런데 우리는 왜 잘 안 될까요? Но что же у нас самое сильно не получается? 안 하는 게 아니라 어쩌면 못 하는 겁니다. Как бы не то, что у меня не получается, но это невозможно сделать самим. 두 낫이 아니고 캔낫이에요. И как бы не могу сделать и не могу, это невозможно сделать. 두 낫은 내가 할 수 있는데 내가 여러 가지 변명을 하고 안 하는 걸 가리킬 때는 두 낫이라고 합니다. И вот есть слово английское don't. Это говорится о том, что дело не в том, что я этого не делаю, да, не могу сделать. 그러니까 이 할 수 있는데 안 하는 것은 막 야단치고 막 뭐라고 막 꾸중하면 하겠죠. То есть говорится о том, что как бы я хочу это сделать, но не получается, не может это сделать. 근데 못 하는 건 다른 얘기입니다. А вот, например, не получается сделать немножко другое. 이건 캔낫이에요. 하고 싶은데 할 수가 없는 거야. И вот есть такое английское слово can't. Это говорится о том, что я бы как бы хотел, но что-то не получается. 이건 능력이 안 되는 거예요. Это говорится о том, что нету какой-то силы, способности сделать. 이걸 우리는 무능이라고 합니다. И это и есть то, что нам нужно исправить. 사람이 너무 이렇게 잔머리가 잘 돌아서 충분히 할 수 있는데 안 하고 요리 빼질 저리 이렇게 빼지고 이런 게 아니라 하고 싶어. 근데 할 능력이 안 돼. 이건 다른 얘기가 되는 거예요. И вот есть вот эти вот два определения, да, когда вроде бы не могу делать и не делаю, а есть вроде бы хочу делать и что-то не получается почему-то. 여러분 세계복음을 위해서 헌금하고 싶은데 능력이 안 돼. 이건 다른 얘기잖아요. И вот, например, также можно по-другому посмотреть. Многие говорят, я хочу проповедовать мир, но у меня невозможно, не получается. 무능한 걸 자기가 아니까 낙심되잖아요. Вот почему? Потому что многие обманываются собой. 그래서 우리는 반드시 능력이 필요한 겁니다. Поэтому нам навсегда нужна сила. 기도는 누가 하느냐? 할 수 있는데 안 하는 사람이 기도하는 게 아니고요. 할 수 없는 사람이 기도하는 거예요. И вот люди, которые молятся, это те люди, которые хотят что-то сделать, но у них не получается. 그러니까 할 수 있는데 안 한다. 그러면 두드러 맞아야 되는 거고 하고 싶은데 할 수 없다. 이거는 때려서 되는 게 아니에요. 이거는 하나님이 힘을 주셔야 가능한 거예요. И вот люди, которые не хочу и поэтому не делаю, это другое. А есть люди, которые говорят хочу, но не получаются, они нуждаются в молитве. 언제 우리에게 참 능력이 나타날까요? И вот тогда приходит истинная сила. 잘 들으셔야 됩니다. 나는 능력이 아니다. 공부할 능력도 안 되고 돈 버는 능력도 안 되고 뭐 이게 능력이 안 되지. 그 사람이 잘 깨달아야 돼요.
И вот нам, людям, нужно осознать то, что если я хочу, но нет возможности что-то сделать, мы должны заполучить эту силу. 자신에게 난 능력이 없다. 난 돈 얼마든지 벌 수 있는데 내가 안 벌고 있는 거야. 이 사람은 상황이 해당 사항이 없습니다. 나는 공부 당장이라도 하면 나 서울대 갈 수 있어. 근데 내가 안 해. 요즘 아주 가기가 싫어서. 그런 사람은 이 얘기하고 상관이 없는 거예요. 근데 문제는 하려고 해도 할 능력이 없는 사람이 들어야 돼요. И вот есть люди, которые говорят, ну, не хочу делать и не делаю, не хочу учиться, не буду учиться, не хочу зарабатывать, не буду зарабатывать. И тогда мы не можем ничего с ними сделать. Но есть люди, которые действительно хотят сделать, но не получается сделать. 24 기도 속에서 이 능력이 나오는 겁니다. Поэтому нам нужно, чтобы истинная сила прошла через 24-часовую 여러분, молитву. 기도는 나의 한계를 뛰어넘기 때문에 하라는 거예요. Для чего мы молимся? Для того, что не получается, у меня получилось. 모세가 홍해를 언제든지 건널 수 있어 맘만 먹으면 그런데 홍해 앞에서 건널까 말까 이러고 있는 게 아니에요. 건널 수가 없는 거예요. 그래서 그때 기도하는 겁니다. И вот если мы посмотрим на Моисея, который предстал перед, значит, лицом фараона, он тогда хотел предстать, но не было возможности, поэтому он вошел в молитву. 내가 마음만 먹으면 할 수 있어. 그 사람이 기도하겠어요? 그 사람 마음만 먹으면 되는데 아닙니다. 할 수 없는 사람이 기도하는 거예요. И вот, например, если бы наоборот Моисей бы мог войти и говорить спокойно перед высшими людьми, ему бы не нужно было молиться, но нет, он не мог этого сделать, и поэтому он молился. 문제는 뭐냐? 할 수도 없는데 기도도 안 해. 그럼 어떻게 합니까 그걸? Вот большая проблема будет у того, кто хочет, но не может и не молится. 참된 능력은 위로부터 오는 겁니다. И истинная сила, она исходит из молитвы в 24 часа. 여러분 진짜 학업은 위로부터 주는 거예요. И по-настоящему получится только тогда, когда вы войдете внутрь этой молитвы. 렘넌트들이 공부가 안 된다고 하면서 맨날 걱정만 하고 있어요. 걱정하죠. 그러면 뇌는 막 돌아가니까 뭔가 많은 생각을 해서 뇌는 발전할지 몰라요. 근데 능력은 절대 안 생겨요. И вот ремнанты, которые учатся и переживают за свою учебу и не молятся, они постоянно вкрутят в своем мозгу вот эти вот проблемы, и их мозг начинает плохо работать. 그러니까 생각을 많이 하면 잔머리가 돌아서 변명도 많고 핑계도 많고요. 온갖 핑계거리는 다 나와요. 생각이 많으면. 문제는 능력은 절대 안 생겨요. И если вот такие ремнанты, они просто думают только о учебе, переживают, то они не могут решить этого, и только к ним в головные боли приходят, и сомнения, и постоянные какие-то отговорки, поэтому нужно войти в истинную молитву. 말 많으면 이러잖아요. 아유, 이거 또 공산당이냐? 그러잖아요. 말로만 하는 게 말로. 능력은 없는데. 그러면 안 돼요. 이게 기도를 해야 돼요. Вот такие ремнанты, они просто словами говорят, что они переживают, не могут сделать, и поэтому им нужно войти в истинную молитву. 바울이 빌립보서 4장 13절에서 뭐라고 하는지 아십니까? И вот Павел сказал, 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. он сказал о том, что все могу в укрепляющем меня Господе Иисусе. 바울이 사도행전 13장에서 선교를 나갈 때 가장 그가 집중한 게 뭔지 아십니까? И вот знаете, в чем Павел был сильно сосредоточен? 금식하며 기도한 겁니다. Он молился в посте. 왜? Почему? 이게 세계 선교라는 게 그때 당시에 이게 쉬운 게 아니에요. 불가능한 거예요. 그래서 그가 가장 먼저 한 게 기도했던 거예요. И вот в этих проблемах, вот в этом кризисе, когда находился Павел, он вошел вот в эту 24-часовую молитву и молился. 24 기도가 안 된다. 그럼 무능해서 빠져나올 수 없습니다. И если мы не сможем молиться 24 часа, мы не сможем выйти из этой катастрофы. 그래서 기도하면서 거기서 나오는 힘으로 공부하라는 것이지 이걸 이해 못해가지고 기도한다고 돼요? 이런 이상한 말을 하는 렘넌트들이 많거든. И очень много ремнантов, которые просто начинают молиться и не выходят из этого. Они не входят в истинную молитву, а просто начинают переживать. 그러니까 생각은 훈련 안 받아도 해요. 그래서 밤에 누워서 생각하면요 만리장성을 쌓는다고 그러잖아. 혼자 생각을 막 부셨다 세웠다 부셨다 세웠다 다요. 생각으로는 전 세계를 다 돌아다녀. 그래서 된 게 아니에요. И, например, которые ремнанты, они переживают, ночью спят или там лежат, и к ним приходят разные мысли, они начинают, значит, туда-сюда эти мысли кидать в своей голове. 기도가 돼야 돼요. Вот в этих случаях нужно выходить в молитву. 그러면 어떻게 기도해야 되냐? И как нам нужно молиться? 뭘 가지고 기도할 거냐라는. Что нужно взять и молиться? 삼오늘을 가지고 기도해야 돼요. Нам нужно взять истинную миссию. 삼오늘은
나를 최고의 능력으로 만들어내는 극대화시키는 방법이에요. Нам нужно молиться так, чтобы мы получили самую наивысшую силу Бога. 오늘의 말씀을 잡고 기도해야 돼요. Почему нам нужно молиться так, держась за сегодняшнее слово? 오늘의 말씀이 내 가슴에 담기도록 해야 돼요. Нужно молиться за то слово, которое коснулось. 그래서 오늘의 말씀 그것은 하나님이 내게 강단을 통해 주신 말씀, 때로는 본부를 통해 주신 말씀, 때로는 기도 수첩을 주신 말씀이다. 그 말씀이 내 가슴에 남아 있어야 돼요. И нам нужно, чтобы слово сегодня, слово кафедры, основное слово, слово с молитвенного блокнота и со своих записей стало моим 그래서 словом. 오늘입니다. 오늘 매일에 그게 있어야 돼 내 안에. И поэтому это говорится сегодня, что сегодня мы должны схватиться за эти слова, за это слово. 습관적으로 하는 거 말고 말씀이 내 가슴을 치는 게 매일 있어야 돼요. И это не говорится о том, что это должна быть простой привычкой, но это говорится о том, что мы должны получать, чтобы это слово касалось наших сердец. 그래서 말씀을 길게 할 필요가 없어요. 짧게 한 단어로 해도 돼요. И нам не важно, чтобы слово было длинное, хватает всего лишь одно слово, которое коснулось своего 왜냐? сердца. 말씀은 살아있고 운동력이 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что слово есть живое и действенное. 말씀은요, 이게 그 나무의 그 뿌리 같아가지고 처음엔 표가 안 나요. 그런데 이게 말씀이 들어오면 나중에 어마어마한 힘을 가지고 있게 됩니다. И вот слово, оно как, значит, семя, которое пускает корни, его сначала не видно, но насколько оно потом становится сильным. 그리고 오늘의 기도입니다. И поэтому нам нужно молиться сегодняшней молитвой. 모든 생각에 멈추면 안 돼요. 그걸 기도로 바꿔야 돼요. И нам нужно не то, что менять свои мысли, нам нужно сначала поменять свою молитву. 생각을 기도로 바꾸라 했더니 내가 저번에 렘넌트한테 그 생각을 기도로 바꾸는 게 뭐냐 그랬더니 말을 못 하더라고요. И вот нам нужно поменять молитву, чтобы наши мысли стали молитвой. И вот многие ремнанты спрашивают, как это сделать, что это. 자, 우리가 생각을 하면 무슨 생각을 해요? И вот когда мы думаем о чем-то, что мы думаем? 행복한 생각, 감사한 생각, 기쁜 이런 생각하는 사람 거의 없습니다. И вот, например, такие мысли, как благодарность, счастье, любовь, а оно в основном не появляется в наших головах. 어쩌면 지금 앉아 있으면 예배드리면서 생각은 온갖 걱정으로 가득한 사람 많을 거예요. И вот сейчас на богослужении много людей, у которых очень много переживаний в голове. 그 걱정하고 있는 그게 생각이거든요. И они впадают вот в эти вот мысли переживаний. 염려하고 있는 게 그게 생각이라니까요. И они находятся под влиянием этих 여기 мыслей. 이렇게 생각해. 이 생각, 하나님의 이 생각 통해서 하시려는 하나님의 뜻이 뭐냐고 질문을 해야 돼요. Но вот в этих мыслях мы должны задавать вопросы Богу и задавать эти вопросы и получать ответы через Слово. 오늘 말씀을 통해서 나의 이런 모든 일, 사건, 만남 이런 일들이 하나님의 계획이 뭐지? 하나님이 어떤 의도를 가지고 이걸 내게 주셨을까? 질문하는 거예요. И нам нужно задавать такой вопрос. Вот сегодняшняя встреча, сегодняшняя проблема, моя ситуация, что хочет Бог сделать или показать мне? 여러분, 명상은 자기 생각을 따라가는 것이고 묵상은 하나님의 말씀을 따라가는 거예요. И вот когда мы медитируем, мы не должны медитировать, значит, опираясь на свои мысли, но мы должны опираться на Слово Божье. 생각은 사람들의 말을 따라가는 것이고요. 기도는 하나님의 말씀을 따라가는 겁니다. И как мысли, это мы следуем своим человеческим словам, но молитва это когда мы следуем Слову Божьему. 생각 많이 한 사람은 TV에서 들은 말, 책에서 들은 말, 선생님이 한 얘기, 친구가 한 얘기, 온갖 사람 말을 가지고 생각하거든요. 망하는 겁니다. И люди, которые следуют словам других людей, учителей, каких-то новостей, книг, они всегда будут в катастрофе, в разрушении. 하나님의 말씀을 따라가는 거예요. Нам нужно следовать только Слову Божьему. 그러면서 오늘의 전도입니다. И поэтому сегодня мы должны проповедовать. 나는 여기에 왜 있는가? И сегодня мы должны задать вопрос, почему я здесь? 나는 무엇을 위해 살아야 하는가? Почему я должен жить дальше? 나를 만나는 사람의 어떤 뜻이 있는가? Вот с кем я встречаюсь, почему я встретился с ним? 하나님은 이 현장과 와서 이곳에서 나에게 무엇을 원하는가? 이걸 질문하는 거예요. И нам нужно задавать вопросы, почему я на этом месте или почему я встретился в этом месте. 왜 여러분은 이곳에 있게 하셨습니까? И я должен задавать вопрос такой, что для чего происходят эти ситуации? 하나님은 왜 그들을 만나게 했을까요? Почему Бог дал мне встретиться вот с ними? 여기에 하나님의 뜻을 찾아내는 게 오늘의 전도예요.
вот когда мы начнем искать в этом Слово Божье, тогда будет получаться проповедование. 이렇게 24:3 하는 사람을 가리켜서 제자라고 하는 거예요. И вот если мы поймем 24-часовую молитву и 3 сегодня, тогда мы станем истинными учениками. 제자는 제가 되고 싶어 제자 되는 게 아니고요. 24가 되는 사람이 제자예요. И на самом деле ученики, которые провозглашают сами себя, это не есть ученики, а истинные ученики это кто находится в 24-часовой молитве. 생각해 보세요. 24 하나님이 내한테 이 예수교를 왜 다니게 했으며 내가 이것을 놓고 내가 왜 이걸 고민해야 되는가? 하나님 뜻이 뭔가 이거 질문하고 있다. 그 사람은 제자예요. И вот ученик это тот, кто постоянно в своих каких-то проблемах, в своих встречах, в каких-то местах, он постоянно ищет Слова Божьего и ищет воли Божьей. Почему он здесь? 그러니까 설치는 사람이 제자가 아니고 하나님의 뜻을 24 생각하는 사람이 제자다. И человек, который есть ученик, это тот, кто ищет воли Божьей везде. 그러면 반드시 25의 응답이 오게 돼 있다라는. И тогда придет ответ 25 часов. 25의 응답이 올 때 그 사람을 가리켜 전도자라고 하는 겁니다. И когда придет этот ответ 25, тогда он станет всемирным евангелистом. 요셉이 24를 했어요. 꿈에도 나올 만한 기도한 거예요. 요셉이 매일 꿈에도 보일 만큼 기도를 했어요. 24를 했더니 요셉에게 25의 응답이 왔어요. И вот если мы посмотрим на Иосифа, он вошел в молитву 24 часа, и потом он вошел и понял тайну 25. 이제 제자에서 전도자로 넘어가는 과정이죠. И поэтому он из вот этого вот состояния ученика, он уже перешел в другое. 창세기 41장 38절에서 바로가 이렇게 얘기합니다. И вот в Бытие, в 41 главе 38 стихе говорится. 바로가 그의 신하들에게 이르되 이와 같이 하나님의 영에 감동된 사람을 우리가 어찌 찾을 수 있으리요. Говорится о том, что найдем ли мы такого же человека, в котором пребывает Дух Божий. 24가 되는 사람에게 25가 보여지기 시작한 거예요. Кто наслаждается молитвой 24 часа в сутки, тот становится человеком, который познает и получает ответ 25. 여러분이 24를 누리고 있으면 주변 사람들이 이럴 겁니다. 야, 뭔가 달라 너는. 어떻게 이렇게 다르지? 25가 되기 시작하는 거예요. И вот знаете, среди нас тоже, если мы войдем в 24-часовую молитву, и когда будем получать ответ 25, люди вокруг нас будут замечать изменения и не будут понимать, почему, какие изменения пришли в нашу жизнь. 근데 여러분이 만약에 24를 틀리게 한다. 24 걱정, 24 염려, 24 불안. 그러면 이럴 겁니다. 25가 이럴 겁니다. 아유, 하나님이 살아있다는데 너는 왜 그러냐. А вот если наоборот, значит, люди, которые 24 часа, они переживают, они впадают в свои проблемы, в свои мысли, люди вокруг будут говорить, ну ты же веришь вроде бы в Бога, почему с тобой 아, так? 교회를 다닌다면서 뭐 이렇게 걱정이 많어. Почему ты ходишь в церковь, а у тебя столько переживаний? 그거는요. 전도를 막는 거예요. И поэтому это говорится о том, что тогда проповедование 25 전도 막을 разрушится. 수도 있어요. И получается, не получится ничего. 그러니까 자신에게 달렸다니까요. Потому что совсем другие критерии. 24 뭘 할 겁니까? Что такое 24? 24 기도해야 돼요. 24 это нужно молиться 24 часа в сутки. 자, 그러면 영원이라는 작품이 나옵니다. И тогда, когда это произойдет в нас, тогда мы сможем оставить великий вклад. 세계복음화라는 작품이 나온다니까요. Оставить великий вклад в вечности, всемирной евангелизации. 바로 왕 이릅니다. И тогда мы сможем стать такими, как Павел. 이제 너 오늘부터 총리 되라. И вот сегодня мы должны уже это исполнять. 너 총리 돼 나 좀 도와줘. И сегодня должны получаться у нас. 내가 있던 그 모든 이 결제 도장, 인장 너한테 띄워줄게. И тогда нам дадут все печати, ключи и молитвенные ответы. 전 세계 다니면서 네가 하고 싶은 거 다 해. 단지 내가 너하고 다른 건 내가 왕이라는 지위만 다를 뿐이고 나머지는 다 하고 싶은데 다 해. 이렇게 됩니다. И тогда, когда мы получим этот ответ 25 вечностей, тогда придет все то, что нам все разрешится и дастся всякая власть. 애굽을 살리고 가족을 살리고 세계를 살리는 응답으로 간 거예요. Придет такой ответ, как выход из рабства из Египта. Придет ответы в семьи наши и в нашей личной жизни. 이게 영원입니다. И это и есть вечность. 여러분, 이게 훗날 이 요셉의 이 응답으로 인하여 출애굽의 모든 바탕을 다 만들어 놓은 거예요. И вот Иосифу тоже пришел этот ответ.
어렵지 않습니다. Давайте посмотрим. 24부터 시작되는 거예요. Мы начинаем с 24 3 часов. 오늘의 24부터 시작되면 되는 거예요. Нам достаточно, чтобы у нас получалась молитва 24 часа. 나는 24를 어떻게 해야 될지 모르겠다. 이런 분에게 좀 간단하게 얘기하고 말씀을 했습니다. И многие люди будут спрашивать, ну как, у меня не получается. Самое важное даже чуть-чуть войти в Слово Божье. 한 말씀이라도 내 영혼에 들어오면 끝나거든요. Достаточно, чтобы одно слово коснулось моего сердца, и тогда пройдут изменения. 어떤 사람은 매일 구원의 길을 그리는 사람도 있더라고요. И вот есть люди, которые постоянно рисуют крест спасения. 어떤 분은 매일 말씀을 들으면서 녹취하는 사람이 있어요. И есть люди, которые, слушая слово, постоянно что-то записывают. 어떤 사람은 기도 수첩을 매일 영상 들으면서 메시지하는 사람이 있어요. И есть люди, которые читают, значит, молитвенный блокнот и пишут тоже слово. 그냥 강단을 계속 녹취하는 사람도 있어요. А есть люди, которые просто хватаются за какое-то одно предложение. 어떤 사람은 성구 109절을 그냥 계속 쓰는 사람도 있어요. И есть люди, которые пишут какой-то стопроцентный план, очень подробный. 이번에 우리 본부에서 성구 109절 쓰기 노트 나왔더라고요. Вот, и многие пишут, например, для оценок какие-то подробные планы. 난 그 24 하는데 굉장히 좋은 방법이라고 생각합니다. И вот, например, для вхождения в 24 есть очень отличный план. 그리고 옆에다가 자기가 오늘 할 일과 자기가 만나는 일어난 일들 그 하나님 뜻이 뭘까 그 계속 질문하면서 기록하는 거예요. И вот этот метод, это когда мы делаем расписание на весь день, например, план, и потом там над каждым пунктом подписываем, что же хочет Бог через это. 그거 3개월만 해보세요. Попробуйте так 3 месяца делать. 무능이 떠날 겁니다. И тогда вы действительно увидите изменения. 내게 묘한 능력이 생긴다는 걸 알게 될 거예요. И тогда вы действительно поймете, что у меня появились силы. 서서히 25의 응답이 뭔지 희미하게 보일 겁니다. И тогда начнется проявляться в ваших головах, что такое вечность 25. 오늘부터 시작할 수 있기를 바랍니다. И я желаю вам, чтобы вы начали это с сегодняшнего дня. 그래서 하나님의 마지막 미션 세계를 살리는 주인공으로 쓰임 받기를 주의 이름으로 축원합니다. И тогда Бог совершит через вас последнюю свою истинную и желанную миссию. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 내게 무능이 떠나는 날이 되게 하여 주옵소서. Спасибо, что вытащил нас из тьмы. 237 천정적을 살리고 남는 능력이 내게 넘치게 하옵소서. И за то, что Ты дал нам познать вот эту вот силу 24 часов. 성령 충만과 오력을 넘치게 주옵소서. И за то, что дал нам наполнение Духа Святого. 하나님의 절대 소원을 이루어가는 제자, 전도자 그리고 세계화의 주인공이 되게 하여 주옵소서. И за то, что Ты призвал меня как героя, который совершит абсолютный Твой завет и будет евангелизировать весь мир. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Во имя 아멘. Иисуса Христа молился. Аминь.